была получена информация, на основании которой впоследствии уже был установлен, было установлено лицо, которое совершило данное преступление. Люди помогли, люди установили, нашли тело погибшей девочки. В последующем также мониторами уже по данным, которые имелось работником милиции, э, также волонтерами. Э, там принимал участие батальон Хотиса, Был установлен автомобиль, на котором была вывезена девочка. В нем находился подозреваемый. И в последующем, уже дальше, с участием работника милиции, он был задержан и проводится следственные действия. Э, Преступление раскрыто, но в связи с тем, что была девочка, конечно, нет того удовлетворения, которое должно присутствовать при раскрытии преступлений. Человек задержан уже подозреваемый, уже достаточно его, его. а уже исходя из того, что он будет рассказывать, станет известно, что все мотив его, вот так и спросили, вот здесь вот одна, он его задержал, ну причины еще пока не ясны, не для кого но он признал свою вину. Да, он признал свою вину. А скажите, совершал ли какие-то суициды подозреваемые? Была такая информация. Он уже с России, но во Украины и проживал всю сознательную жизнь здесь. Результат ему был предоставлен с центра тренировочного помощи.